Здравствуйте! Вас приветствует команда лидеров ученического самоуправления школа номер 37 города Томска, участник областного этапа Всероссийской ярмарки моделей ученического самоуправления «Наш ученический совет». Школа впервые распахнула свои двери 1 сентября 1972 года. В сентябре 2011 педагоги и обучающие пошли в современное, отремонтированное и хорошо оснащенное здание после капитального ремонта. Сегодня в школе более 40 лет со дня открытия. В ней учатся 925 человек. Как в этой жизни преуспеть? Как получить то, что желаем? Как воплотить, о чем мечтаем? Ответ простой. Позвольте сметь. Позвольте сметь себя менять, смотря кино, читая книжки, учась и набивая шишки. Посмейте мудрость набирать. Позвольте сметь себе расти, все время поднимая планку, не нужно вовсе наизнанку, но смейте быть всегда в пути, позвольте себе жизнь любить, всем в этом мире наслаждаясь, мгновением каждым восхищаясь, позвольте полноценно жить. Школа это действующая модель открытого гражданского общества, ее цель помочь человеку воспитать в себе свободную личность предоставить возможность развивать и совершенствовать свои способности, также найти свое место в обществе. Только в активной деятельности, в действии, только на деле мы сможем успешно себя реализовать. В 2002 году в школе была создана Демократическая республика ⁇ Мы ⁇ со своим ученическим парламентом и правительством. За эти годы в школе сложилось немало хороших традиций. Осенью в школе проходит социальная политическая игра выборы. По традиции на ученической конференции члены правительства презентуют итоги, реализованных в течение учебного года социальных проектов. Но время идет вперед. В школе произошли изменения. Завершился проект «Одаренные дети», в рамках которого действовал Центр достижения. По договору с ООО «Томскнефтехим» каждую четверть лучшие обучающиеся и педагоги получали премию. В настоящее время разработана модель ученического самоуправления «Совет лидеров» в системе государственно-общественного управления школой. Цель модели – реализация права обучающихся на участие в управлении образовательным процессом, образовательным учреждением через вовлечение в общественные отношения и организацию жизнедеятельности ученического коллектива в системе государственно-общественного управления школой. Задачами стало представление интересов в управлении школой и защита прав обучающихся, также поддержка и развитие инициативы обучающихся в жизни образовательного учреждения, освоение участниками самоуправления, основных демократических процедур, гражданского общества, повышение правовой грамотности и формирование культуры, правовых и деловых отношений, также повышение активной гражданской позиции, личное развитие участников самоуправления. В целях реализации принципа государственного общественного управления по решению коллектива школы был создан управляющий совет. В его составе работает три избранных ученической конференции старшеклассников. Появились новые формы деятельности, такие как Центр гражданского образования и Центр этнокультурного образования. Высший законодательный орган ученического самоуправления – ученическая конференция. Исполнительные органы ученического самоуправления – совет лидеров и совет учащихся коллегиальные исполнительные структуры, Центр гражданского образования «Школа навигаторов» и Центр этнокультурного образования «Радуга толерантности». Совет лидеров – это высший исполнительный орган ученического самоуправления школы. Совет лидеров состоит из председателя и советников. Советники утверждаются ученической конференцией по представлению председателя. В совет лидеров входят советники по культуре, информации, образованию, иностранным делам и спорту. Также председатель совета лидеров. Это высшее должностное лицо. Председатель совета лидеров избирается тайным голосованием учащимися с 5 по 11 класс примерно сроком на один год. Центр гражданского образования «Школа навигаторов» — это исполнительная структура, осуществляющая образовательную деятельность в области гражданского образования. В состав центра входят старшеклассники-консультанты и представители ученического актива. Ярким событием в жизни центра является игра кругосветка школы навигаторов, которая проходит в рамках форума гражданских инициатив Россия. Это мы. Ежегодно в этом событии принимает участие около. 100 обучающихся пятых классов школ Томской области. Центр этнокультурного образования «Радуга толерантности» — это исполнительная структура. Центр имеет свою образовательную программу, преподавательский состав, формируемый руководителем центра из числа педагогов школы, специалистов по этнокультурному образованию и старшеклассников-консультантов по представлению Совета лидеров. В 2013 году нами был реализован сетевой проект «Фестиваль национальных культур», координатами которого мы выступали. Цель проекта – формирование толерантных установок и навыков, навыков, общения обучающихся. Данный проект позволил объединить старшеклассников из школ номер 37, 38, 25, 43, а также гимназии номер 13 и 26. На уровне первичного коллектива общее собрание класса – это законодательный орган классного ученического самоуправления, который собирается по мере необходимости, но не реже одного раза в четверть. Консультант ⁇ это и есть классный руководитель, координирует деятельность класса по реализации принципов самоуправления в различных сферах школьной жизни, а также обеспечивает и соблюдает правовые акты, разбирает конфликтные ситуации, представляет коллектив в других органах управления школы. Председатель ⁇ руководит работой Совета Лидера по реализации решений общего собрания класса. Результатом деятельности органов ученического самоуправления является реальное участие в управлении образовательным учреждением, повышение гражданской активности обучающихся в реализации социальных проектов, деятельности Центра гражданского образования школ-навигаторов и Центра культурного образования «Радуга толерантности» результативном участии в мероприятиях и конкурсах различного уровня, от муниципального до всероссийского. Нашими достижениями во всероссийского уровня также являются участие в 12-м всероссийском дистанционном турнире ученического самоуправления «Лидеры команда», где мы стали лауреатами. Участие во всероссийском конкурсе на лучшего лидера органа ученического самоуправления образовательных организаций основного общего образования. Участие в молодежной программе 9 Общероссийского форума по развитию общественно ориентированного образования в городе Красноярске. Спасибо за внимание.